Сегодня повод вспомнить о городской символике. 20 лет назад, 25 сентября 2003 года, депутаты Горсовета утвердили положение о гербе и флаге Бендер. Фактически вернулись к историческому прошлому. Черно-желтый символ утвержден еще российским императором Николаем I в 1826 году. Изображение коронованного орла – знак особой монаршей милости, которой был удостоен наш город. Но если в верхней части герба символ мужества и героизма русских воинов, в нижней – другая часть истории города. Смирный лев – это образ поверженного шведского короля Карла XII, нашедшего приют у стен турецкой крепости. На геополитических поворотах геральдический символ города меняли несколько раз. Только во время румынской оккупации он менялся дважды – в 1928 и в 1937 годах. В советскую эпоху символом Бендер стала роза с шестеренкой и челноком вместо листьев. Изображены были и волны с зазубринами башен крепости. Подчеркивался статус исторического, промышленного и цветущего города.